Марк, прими это кольцо, знак моей любви и верности. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, я объявляю вас мужем и женой. Скрепите ваш союз с поцелуем. Спасибо, Святой Отец. Я люблю тебя. Я тоже люблю тебя. Господь благословил союз Марка и Мэри. Так давайте помолимся за их счастье. Помолимся за всех нас и поблагодарим Бога за Его любовь к нам. Будь снисходителен к нам, Господь Всемогущий. Услышь наши молитвы, и пусть эта пара, соединенная святыми узами брака, будет счастлива. На этих узах строится наш мир, и через них мы обретем свое спасение. Аминь. Мы не будем мешать вам. Благодарю вас за то, что вы пришли на нашу свадьбу. Джилл, можно мне остаться с ним? Хорошо, я буду в коридоре. Спасибо. Марк, ты слышишь меня? Да. Марк, мы поженились. Ты так хотел. Теперь мы вместе. Мы будем счастливы. Непременно будем. Ты только поправляйся. Я тоже останусь. Идон, если хочешь, я могу вызвать тебе такси. Мейсон, я с удовольствием подвезу Идон. Крус, я не думаю, что... Папа, все в порядке. Спасибо, но я сумею добраться сама. Марк, я так рада, что мы поженились. Когда ты выздоровеешь, мы заживем чудесной, счастливой жизнью. Я знаю, ты хочешь иметь детей. Я тоже хочу. У нас будет много-много детей. И нам придется купить большой дом. Ведь дети всегда заводят собак, кошек и всякую прочую живность. Возле дома будет большая лужайка. И мы обязательно купим семейный автомобиль. Мама и Кристи будут иногда оставаться с детьми. Мама всегда хотела иметь... внуков. Нет, Мэри. Что с тобой? Я говорила о маме и о наших детях. Сегодня наш день. И мы должны поговорить о нашем будущем. Марк, ты так много сделал для меня. Ты подарил мне любовь, но не только ее. Ты научил меня прощать. И просить прощения. Ты научил меня быть. Спасибо. Марк. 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 Доктор, у него приступ. Не волнуйтесь. Давай подвинем аппаратуру. Я прошу вас покинуть палату. Нет, я профессиональная медсестра. Мэри, это твой муж. Я не хочу, чтобы ты видела его в таком состоянии. Мне очень жаль. Мэри, дорогая, присядь. Нет, я пойду в церковь молиться за Марка. Я
Кто бы мог подумать, что я получу букет на этой свадьбе? Мейсон, ты, как всегда, бестактен. Отец, ты же не знаешь, как я отношусь к Мэри. Я понимаю все. Ты напоминаешь мне стервятника, который кружит над Маккормиком в ожидании его смерти. Что она сказала? Никаких новостей. Отец, я никому не желаю смерти, и особенно Марку. Ты забыл, сын мой. Недавно я был объектом твоих желаний, от которых едва не умер. Я не ожидал такого итога. Перестань, Мейсон, уж я-то знаю, как ты относишься ко мне. Я надеялся, что ты изменишься, но ты убил эту надежду. Я твой сын. Почему ты так ненавидишь меня, если в сущности совсем не знаешь? Ты сам не знаешь себя. Если бы знал, то не задавал бы таких вопросов. Мэри, тебе нужна помощь? Не стесняйся. Да, вы можете помочь мне. Я ценю ваше участие, но прошу вас уйти. Нет, Мэри. Мейсон, я знаю, что происходит между вами, и не хочу присутствовать при вашем разговоре. Мэри, я обеспокоен болезнью Марка. Если потребуется помощь, можешь звонить в любое время. Спасибо. Береги себя. Береги. Мэри. Мейсон, уходи, пожалуйста. Мэри, я не могу оставить тебя в такой момент. Не могу. Хорошо. Мэри, мы решили делать операцию. Приношу свои поздравления. Теперь ты миссис Маккормик. Мейсон, перестань. Кажется, я тоже многое сделал, чтобы эта свадьба состоялась. Я знаю, Мейсон. Ты сделала свой выбор. Мэри, я был готов на многое ради тебя, но никак не ожидал, что буду выдавать тебя замуж. Мне остаться с тобой? Да, я не хочу быть одна, когда мне сообщат, что... Марк... Садись. Мэри. Что случилось? Простите, что заставил вас долго ждать. Операция была сложной. Как? Состояние вашего мужа стабилизировалось. Что? У него началось кровотечение, которое вызвало сердечный приступ. Нам удалось справиться с ним. У нас есть все основания полагать, если, разумеется, не произойдет ничего непредвиденного, что он будет жить. Невероятно. Мы удивлены не меньше. Спасибо. Я понимаю, вы хотели бы поскорее увидеть его. Я дам вам знать, когда будет можно. Спасибо. Я рад за вас, миссис Маккормик. Прими мои поздравления. Я всегда желал тебе только счастья.